Друзья, всем привет! Сегодня попал мне в руки ремень из магазина многослойный. Хочу показать, из чего он состоит. Это ткань, к ней приклеена какая-то шкурка. Внутри прессованный картон. Здесь также ткань. Торцы выкрашены краской. Вот что происходит с многослойным ремнем из магазина спустя некоторое время ношения. Он просто рассыпался. Здесь шкурка наклеена просто на ткань. Для уплотнения добавили прессованный картон. Вот как это в разрезе выглядит. Еще один ремень для сравнения. Здесь уже более-менее похоже на натуральную кожу, обратная сторона. Даже открытый срез. Если приглядеться, можно подумать, что это однослойный ремень из натуральной кожи. Но нет. Вот здесь можно обратить внимание, но это опять же после какого-то времени ношения. Отслаивается верхний наклеенный слой. Это далеко не кожа. Вот. Что это такое, я даже не представляю. Очень похоже на бумагу опять. А если здесь приглядеться, то она наклеена как раз на основание, буквально меньше миллиметра толщиной. И еще обратите внимание на основание пряжки. Какое оно тоненькое. То есть здесь уже о прочности ремня речи идти не может. Ну вот для сравнения пряжка, которую использую я, нержавеющая сталь. Основание крепкое, толстое. Ломаться здесь совершенно нечему. Язычок тоже очень толстый. Я делаю ремни из чепрака ременного толстого. Вырезаю их вот таким инструментом. Получается такие ременные заготовки. Очень толстые, плотные, долговечные.